Як і анонсував у Василь, у нього вже зараз гість командир батальйону Шахтарська Андрій Афілоненко. Тож Василь одразу передаю вам слово. Є про що поговорити. Дякую, Світлана, Пан Андрій, добрий вечір. вам. Добрий вечір. Ваше ставлення до припинення вогню. Ну припинення вогню це добре, але що послідує за цим? І ті соглашення більше схожі на капітуляцію. Мы, конечно, военные, мы будем исполнять приказ главнокомандующего, нашего министра Арсена Борисовича Авакова. Но <coughs> отвечать за это, естественно, будет наш главнокомандующий, президент. Но любые переговоры с, с террористами, с сепаратистами, они ни к чему хорошему не приводят. Но есть плюсы? Вот мы говорили только с Артемом про то, что там Припиняються обстрелы, там в том же Луганске, например. відновлюється потроха, видновляется життя. Обмен с полоненными Какие плюсы еще бачите вы? Ну, плюсы, что матери больше, меньше получают э, похоронки и госпитали менше меньше получают раненых бойцов. Но это все временно. Э, в том соглашении, которое, которое заключили, я читаю первый пункт. А, ну, не первые, там, особы, которые э, принимали участь в подъях, они не подлежат э, уголовному преследованию. Я не считал, я не видел там уточнения, которые все говорят, тот, тот, кто стрелял, того, э, ну, тот, тот будет привлекаться к ответственности. Это зазначено в законе про амнистию, который был проголосован. Я понимаю, но там никто не докажет. У нас были случаи, вот он, человек стреляет, автомат в амбар и сидит на лавочке возле бабушки семочки кушает. То есть никто там этого не докажет. Не будет свидетелей того, что он стрелял, убивал. Поэтому это все временно. И потом нам э, это все выльется в очень нехорошие э, попади в будущем. Ну, то есть и до закона у вас негативное ставление, оскільки нема механизму Дізнатися, хто да. вик... з робив ці злочини, а хто не робив? Хто буде свидетельствувати? Ну, окрім тих людей, які а знову ж таки які на камеру заявляли доказів то все одно немає, правильно? ні, там амністія підписана. То есть э, мер мэр Любов, вот, э, э, наше подразделение брало мэра э, вместе з э, Лішкові Хвалевичем, брало... лидером радикальной партии, брала э, мэра э, Луганского города в Бердянске. Да? То есть теперь его отпустят, получается. Дальше партизаны передавали сюда э, мэра Тереза. Ее тоже отпустили. У нас и так уже давно внести это. То есть это перемирие ни к чему не приведет. Это капитуляция. Особливый статус Донбасса. В певных регионах, в певных районах в Луганской и Донецкой области. Если это будет не за счет, не за счет э, Киева, Житомира, Запорожья, пожалуйста, у них есть э, внутренние ресурсы, олигархи, их перечень в журнале Forbes, пускай помогают, пускай за свои деньги отстраивают. Они начали это. Все прекрасно знают, у кого есть осведомленность, что это они начали. Это, это Луганду, это Донбасс, и все, и все, ДНР и все остальное. До Києва повернемося, я думаю, ви знаєте, що неодноразово під Міноборони збираються жінки, матері, сестри, які перекривають дорогу, які хочуть, щоб їх почули в Міноборони. Але збираються вони там, за різними причинами, бо одні збираються е е за ротацію, за те, щоб їх хлопців повернули, була можливість відпочити. Інші ж збираються за те, щоб там, їх синів, братів не, від, не відвозили туди. На вашу думку, як знайти ось цю золоту середину? Тому я розумію, що важко і там, і там мами, і там, і там дружини. Ну, це мати. Вона, як будь-яка мати, безпокоїться за свого дитина. И она хочет для него жизни, а не смерти. То есть, с одной стороны, да. Но с другой стороны, идет война. И есть мобилизация. И если добровольцы э, -э, -э просится вообще ну генеральный штаб и армия это отдельная очень грустная история вот с огромным количеством вредителей и предателей которые ну вы прекрасно знаете Иловайский я поддерживаю Юрка Березу то что он сказал мы там тоже были и э, если генерал Хамчак э, может быть, даже и образец военной доблести, то те люди, которые э, стоят выше, они вызывают очень много вопросов. Очень много вопросов. Поэтому матерей понять можно э, умом, сердцем вернее, но не умом, но, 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 не, но, но не холодной головой. Потому что э, идет война, и мы должны мобилизовываться. А вообще э, у нас желательно бы, я бы, мое личное мнение, это система Израиля. То есть все служат год, все, и мужчины, и девушки, все обучаются военному делу для того, чтобы можно было отстоять перед любым врагом, максимально быстро мобилизоваться, чтобы обучались. И вот сейчас огромная проблема. Даже те же БТР и танкисты, их не хватает. Водителей не хватает. Это э, должна быть государственная программа, должна быть государственная политика, которой нет. Водители в определенной э, технике или просто воде? Да даже просто водители. Просто водители. Для... Э, мы, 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 же получаем зилы, кам, э, камазы, да? а молодежь она привыкла уже э, к электронике. Коробка автомат. Да, коробка автомат, музыка, все весело, стеклоподъемники. А тут ЗИЛ, 131-з карбюратором, со свічами і. Напевно, ж були у вас випадки, коли хлопці вам, до вас підходили і говорили, що вони хотіли поїхати додому. Звісно, і ось тут розрізняємо ті, хто котрі хотіли поїхати додому в відпустку і повернутися. А ось той відсоток тих, хто хотів залишити. службу, потому что он ну, ну, что это не его, что он не так бача Это после там, серьезного боя, после первого, второго подходили, да, был процентов, ну, скажем так, 10%, где-то где приблизительно, да. И как это решилось? А как? У нас добровольцы. У нас батальон добровольцев. Как, как вы будете их заставлять? Ну да, подходят, говорят, мама, папа, забеременела девушка. Uh -huh. Ну, есть... Uh, не, набор я причин. Не, я ну, разумею. Ну, вы же, кроме того, вы же как комбат. Вы же, как э, батя, ж, знаете, как психолог, знаете, и спильному. Можливо, у человека просто сейчас важка хвилина, и он придумает через пять хвилин. Если он передумает, он вернется. А если он не хочет воевать, как, как вы его будете держать? Тем более, еще раз повторю, это добровольцы. Там уже якщо його призвіть воєнкомат, это вже буде другой вопрос. Про хлопців, які, які повертаються додому з інших причин, хтось залишається без кінцівок, без рук, без ніг, вони не можуть продовжувати бойові дії. Як ви думаєте, наскільки складно або легко будемо продовжувати адаптуватися в, в цивільному житті? Адаптуватися буде тяжело. Это это сто процентов и должны опять же должна быть государственная программа психологов. Людьми надо заниматься. Вот сейчас у нас перемирие плюс батальон находится на переформатировании. На ремонт техники идет. И мы, слава Богу, сейчас им, имеем время заняться нашими ранеными, нашими убитыми, семьями. Вот сейчас, сейчас помогать. Э, спонсоры будем, будем помогать. А вообще-то государство должно заниматься людьми, героями. А они никому не нужны. Поэтому э, у нас всем занимаются почему-то волонтеры. Ваши хлопцы, которые повертаются, они статус участника боевых действий? Сегодня мы подали список мы подали список, но э, обещают. И, ну, в принципе, наш, нашему ведомству я верю. Военным не верю. Пораженных. Да. Нет, список пораненных, список тех, кто был в, в а, зоне АТО. Да. Да, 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 да. Стосовно загиблих, держава допоможе родинам? Насколько я знаю, 121 тысяча у нас сейчас идет только оформление, мы еще не знаем от семей погибших, что получили они, не получили. Там идет оформление, там долгая система оформления. Вот, но насколько я знаю, 121 тысячу должны получать. Может быть это ошибка, но мы все равно будем заботиться. У нас сейчас вот, вот завтра или в пятницу мы должны уже первую помощь от волонтеров отправить семьям погибших. Ви говорите про якісь, якусь спонсорську допомогу. Yeah. В чому вона полягає? Це просто гроші чи певними речами з озброєнням? Помагають э, всім. Зараз вот э, буквально недавно дзвонили, э, собрали там продукти, э, термобільо, э, носки, э, машини, тепловізори. Помагають всі, крім держави. Мне поступил один звонок. Какой у вас перечень техники? Я говорю, все, что вы дали. Нет, ну вы же зачем-то на боевую ездите. Я говорю, все, что вы дали. То есть нам помогал Олег Валерьевич Лешко, там крас, за которым за бронированный, в котором ребята передвигались. Помогала администрация, ну, масса всех помогала. Пане Андрію, дякую. На жаль, час нашей беседы заканчивается. Андрей Фиоленко, командир батальона Шахтарс, был гостем нашей студии. Будем рады вас видеть еще. Дякую. Ми продовжимо наш воєнний щоденник. На кожен день війни коштує Україні 80 мільйонів гривень. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Арсеній Ціню. Окрім того, за його словами, окремі регіон Донбасу відновлюють за рахунок держбюджету лише за умов повного контролю цих територій України. Про це та інше вже за 10 хвилин. Ми поговоримо в воєнному щоденнику. Ну а прямо зараз Юлія Галушка, новини номородин. 21 перша на годиннику час для новин номер один у Студії Юлія Галушка. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Донецьк потерпає від постійних обстрілів у Луганську зати.